Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Решайте свои проблемы сами. Тише, тише, не... Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Попался! Тише, тише, не... Черт! Что там случилось? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Ах ты подлец!
Как же мне надоели эти постоянные переезды. Не выходи. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Пожалуйста, не делай больше так. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Твою же мать. Что там случилось? Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Кто сожрал мои радужные колечки? Ага, думала, я не замечу респиратор на лице. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец!